Теперь я знаю ваше горе, меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть капли жалости хранят, не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего б стыда вы бы не знали никогда. Когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз, в деревне нашей видеть вас. Чтоб только слышать ваши речи, слово молвить, и потом все думать, думать об одном. День и ночь. До новой встречи. Там. Души в деревне все вам скучно, а мы ничем не блести, хоть вам рады простодушно. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селения я никогда бы не знал вас. Не знал бы горького мучения, души мёртвого волнения, смирив со временем. Как знать, по сердцу я нашла бы друга, была бы верной супругой и добродетельная мать. Другой. Нет, никому не отдала бы сердце я. То выше вам суждено совете, то море неба. Я твоя. Вся жизнь залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом, до гроба ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне являлся, незримый, ты мне был уж мил, твой чужой взгляд меня помил, в душе твой голос раздавался. Давно. Нет, это был не сон. Ты чуть вошел, я вмиг узнала, вся обомлела, запылала, и в мыслях молвила. Вот он, не правда ли? Я тебя слыхала. Ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала или молитвам услуждала искуленную мою душу. И в это самое мгновение не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул и кинул тихо к изголовью. Не ты с отрадой и любовью слова надежды мне шепнул. Кто ты, мой ангел или хранитель, или коварный искуситель? Мои сомнения разреши, быть может, это все пустое, обман неопытной души, суждено совсем мое. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю, пред тобой слезы лью, твоей защиты умоляю. О, Господи, я здесь одна. Понимает, рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя, иди на псалом. Надежды сердце оживи, и сам тяжело прерви. Увы, заслуженным укором. Кончаю страшную перечесть, стыдом и страхом замираю, а мне порукой ваша честь. И смело ей себя верю.